Всегда петь легче. Луна, конечно, шикарная. Вон там. Это луна. Фон тоже шикарный, девчонки. Романтика прет со всех сторон. По всей вселенной я искал тебя. Мне млечный путь сверкал, собой маня. И пели звезды мне там в вышине о светлой и большой твоей любви, летящей в мгле среди седых миров. Искал любовь, я возносился ввысь, но падал вновь. Шагал я в никуда, душа рвалась. Мечта манила за собой, а сердце мне сжигала страсть. Летело время вскачь, неслись года. Смотрела с болью ты в мои глаза. Лишь позже понял я тот горький взгляд. И взорвались в душе моей и рай, и ад. Весны я сбил прибой, в подножье скал. С тоской смотрел я вслед той, что искал. Ушла, взмахнув крылом, любовь и мечта. В душе осталась боль, на сердце пустота. Ну что, хорошо. Вот два инвалидика, один и второй. Вот они. Скажи мне. А по попе дам? Раз и сели, да, и сразу сели. Ну, и что ты делаешь на столе? Так, здесь лапой трогают. Ты что хочешь? Да-да-да, что ты хочешь? Конечно, конечно. Ну, ребят. Ну что? Это чудовище. Самое умное. Я по попе как дам? Что? Что буяним сегодня? Сейчас выгоню всех с кухни. Эй, не наступай на него, ему больно, дурачок. Ну вот, наступили на маленького, да? Я тебя сейчас тоже заберу. Да, надо выгонять половину. Дверь у меня открылась, и вся стая зашла. Сейчас разгоним всех. Люкася, ты Люка, ты Люка, ты вреднючек. Ах ты, Люка. Что ты меня лапаешь? Что ты меня лапаешь? Люка, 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 Люка. Что? Так, товарищ, а ты что хочешь? Так, сейчас, тихо. Ложись, малышка, ложись. Тихо, Люка, не надо меня трогать. Ну, Люка, имей совесть, у меня уже все поцарапало. Да? Все хорошо, ребят? Все в порядке? Ладно, все хорошо. Да, а ты что хочешь, Лисик? И ты мой хороший.
И старичок спальник у нас хороший. Все хорошие. Да? Ты бы усел хорошо. Усечка. А я девочка. Да.